Bonsoir à tous. Je suis ravi d'une part de trouver dans cette assistance un certain nombre de personnes passionnées d'IAS que nous connaissons déjà. მოგესალმებით ყველას. მოხალრული ვარ, რომ დღეს თქვენთან ვიყოფები და აღმოვაჩინე კიდევ ერთხელ ის ხალხი, რომელიც გატაცებულია ილიასდით და რომელსაც უკვე ვიცნობთ. Et tout d'abord, je tiens à féliciter pour sa ténacité notre ami Gela Touladze, qui il y a un an m'avait fait part de son projet d'organiser une manifestation pour le centenaire de la création du 41 degrés. Мы первое время меня мивулось, когда мадлоба гада выходу, потом гелат уладес миссия с этим он доме бисатуис. Ромал матертит листинг аманду тауиси азри идея ром сурда ормус дарти градусис дарсе бида насит листави агуеднишне эртат. Avec un programme ambitieux, et je suis et nous sommes ravis qu'il soit arrivé à bout et que aujourd'hui nous soyons tous ici réunis. საკმაოდ ამბიციური პროექტი იყო და ძალიან მოხარული ვარ, რომ ამ პროექტის დასასრულს ჩვენ ერთად აღნიშნავთ უკვე დღეს. Les choses bougent beaucoup autour du 41 degrés, 100 ans après sa création, c'est fantastique. Et il se passe en Géorgie beaucoup d'événements. 41 градусის გარშემო ბევრი მოძრაობა შეიმჩნევა და ეს ფანტასტიკურია, რომ დღეს ხდება ეს და ხდება საქართველოში. Cela fait suite déjà à une exposition, à deux expositions, dont la dernière a eu lieu en 2009. Puis à une conférence qui a eu lieu en juin 2016. Et ensuite à la décision de notre ami Karaman Koutateladze de créer une fondation des frères Zdanevich pour maintenir leur mémoire et conserver les documents. Შემდგომ ჩვენი მეგობრის ბატონი ყარამან ქუთათელაძის ასე ვთქვათ ინიციატივით შექმნილიყო ძმების დანევიჩების ფონდი მათი ხსოვნის საპატივცემულოდ. Je n'oublie pas mais parce que ce n'est pas en Géorgie une fantastique exposition Ilias qui a eu lieu en 2015-2016 au musée Pushkin à Moscou. Ardamavitskdeba es sakartveloshi ariqo, magram fantastikuri gamopena iqo Iliasdis 2015-16 tslebshi Pushkinis muzeumshi Moskovshi. Organisé par notre ami Boris Friedman qui est ici présent. Boris Friedmanis mier iqo organizebuli chveni megobris, romelis dges chventan ertad aris. Et je reviens donc sur Gela Touladze qui a également un grand projet à Batumi, où nous allons inaugurer dimanche une place Ilias Zdanevich, d'une part. Мы клаудаубрундები ჩვენს მეგობარ გელაც ულაძეს, რომელსაც არაჩვეულებრივი პროექტი ჰქონდა, რომელიც ბათუმში განხორციელდება და კვირას ჩვენ ინაუგურაციას გავაკეთებთ ილიას ზდანევიჩის სახელობის მოედნის. Et il est en train de convaincre les autorités d'Adjari et les autorités géorgiennes de construire sur ce même endroit un musée Ilias d'art contemporain. Და იგი დღეს მუშაობს იმაზე, რომ დაარწმუნოს აჭარისა და საქართველოს მთავრობა, რომ იგივე ადგილას ილიასდის სახელობის მუზეუმი შეიქმნას. Donc la Géorgie s'est réappropriée le 41 degrés et Ilias pour des choses qui se passaient un peu de manière lointaine en Europe et qui reviennent dans votre pays. საქართველო იბრუნებს 41 градусს და ილიასდი, რომელმაც თავისი საქმიანობის დიდი ნაწილი პარიზში გააგრძელა, ასევე ბრუნდება თავისი ნამუშევრებით საქართველოში. Je vais pas lire mon texte que vous trouverez dans le catalogue qui a été imprimé et que vous avez à l'entrée. მე არ წავიკითხავ ჩემს ტექსტს, რომელსაც ასევე იხილავთ კატალოგში, რომელიც შემოსასვლელში დევს. Et donc je vais vous donner un peu l'ordre des interventions maintenant. Donc Régis Guéraud va commencer en parlant autour du 41 degrés. Il parlera en français, sera traduit. Უბრალოდ მოგახსენებთ ამ ინვლევებას გამოსვლელების რეჯის გეირო დაიწყებს თავის გამოსვლას, ისაუბრებს 41 градусზე. Ensuite, Michael Karasik nous parlera de la typographie, de ses études sur la typographie et du 41 degrés et d'Ilias. Michel Gobaton, Michel Karasik, Iguasaureba, de typographie, c'est à Ilias Danevichis, Stogadatam Sakmianobase. Ensuite,
Je réinterviendrai avec Marika Janti sur Chanel. Alors la présence de Chanel peut être, enfin, de cette intervention sur Chanel peut présente, paraître un peu étonnante parce qu'elle n'a pas forcément de lien direct avec le 41 degrés. Mais je vais vous expliquer pourquoi. D'une part, c'était un souhait ardent de Gelatsouladze d'avoir cette présence. Ერთის მხრივ ეს იყო დაჟინებული სურვილი გელაწულაძის რომ ამ თემაზე გვესაუბრა და წარმოდგენილი ყოფილიყო ქალბატონი მარიკა დღეს. Et d'autre part, il faut savoir que Ilias Danievitch entre sa période géorgienne et russe et donc la fin des années le début des années 1920 où il arrive en France. Მაგრამ საინტერესოა რომ ილიას დანევიჩი თავის ქართულ და რუსულ პერიოდებს შორის და 20-იანი წლების დასაწყისში, როდესაც იგი საფრანგეთში ჩავიდა. Donc la période futuriste est du 41 degrés. Ეს იყო ფუტურისტული პერიოდი 41 градусის. Va ensuite à partir de la fin des années 1930 recommencer à écrire à publier des livres. 1930-იანი წლებიდან იგი კვლავ გააგრძელებს წიგნების წერას და გამოცემას. Mais pendant environ 20 années il va peut-être écrire des romans, mais il ne va rien publier. Par contre, il va travailler et participer à des événements en France. Il va notamment travailler dans la mode un certain nombre d'années chez Chanel et avec Chanel. Კერძოდ კი იგი მოდისფეროში იმუშავებს გარკვეული წლების განმავლობაში შანელის მოდისახლში და უშუალოდ შანელთან. Donc il sera un des plus proches collaborateurs et un ami toute sa vie. Ის იყო შანელის ერთ-ერთი ყველაზე ახლო კოლაბორატორი ან თანამშრომელი და მთელი ცხოვრება გაგრძელდა მათი მეგობრობა. Et ensuite Boris Friedman nous parlera des éditions d'Ilias au 41 degrés. En France, Boris Friedman იგესაუბრება ილიასის გამომცემლობაზე 41 градусის გამომცემლობაზე საფრანგეთში. Ce qu'on appelle les grands livres d'Ilias, რასაც ილიასის დიდ წიგნებს უწოდებენ. Puisqu'il est considéré comme l'un des tout premiers, sinon le plus grand éditeur de livres d'art du 20e siècle. იმიტომ რომ იგი მიიჩნევა ასეთი სახელოვნებო წიგნების, ანუ მხატვრის წიგნების, ეგრეთ წოდებული მხატვრის წიგნების პირველ დიდ გამომცემლად. Et pour terminer, Sergei Kudryavtsev, qui est un éditeur moscovite des éditions Gileia. A commencé depuis quelques années à éditer des livres, des œuvres d'Ilias en russe. Et c'est également un passionné et nous parlera de cela. Man bolo randomime tslis gamobashi daiqo Iliasdis tsignebis kwav gamotsema, igi gatatsebulia, ert-erti gatatsebulia Iliasdis shemokmedebit zogadat. Mais pourquoi publier encore 100 ans après l'œuvre d'Ilias? Da ratom unda gamokveqndes kidev 100 tslis shemdgom Iliasdis namushevrebi. Merci. Didi madloba. Bonjour. Bonjour. Je voudrais tout d'abord, comme c'est l'usage, remercier les organisateurs de cette magnifique, de ce magnifique événement. Პირველ რიგში მინდა როგორც წესია და ჩვეულება, მადლობა გადავუხადო ამ არაჩვეულებრივი ღონისძიების ორგანიზატორებს. Et en tout premier lieu, bien sûr, Gela Tsouladze. C'est la troisième fois que je viens à Tbilissi. La première fois, c'était en 1989. Une année très importante pour l'histoire de la Géorgie. Ძალიან მნიშვნელოვანი წელი იყო ისტორიული თვალსაზრისით საქართველოსთვის. Une année qui était à la fois une année de souffrance, une année d'espoir aussi.
ეს იყო წელი წადი ტკივილის ტანჯვის და ასევე ძალიან დიდი იმედის წელი. Je me souviendrai toujours de ce que j'ai vu cette année-là, Prospect Rustaveli, devant votre actuel Parlement. Et pour moi, c'est aussi gravé l'espoir de, que représentait la première exposition des frères Zdanievich qui a eu lieu dans les locaux du musée des Beaux-Arts à l'automne de cette même année 89. Да მე ყოველთვის დამრჩება მეხსიერებაში ის იმედი რომელიც მოიტანა ილიას დანევიჩის გამოფენამ რომელიც იმ პერიოდში შედგა ხელოვნების მუზეუმში იმავე წლის შემოდგომაზე. La deuxième occasion c'était en 2009 20 ans après une autre exposition des deux frères Zdanievich Kirill et Ilias Zdanievich. Შემდგომი ჩემი ვიზიტი იყო 2009 წელს დაკავშირებული იყო ასევე ძმების დანევიჩების გამოფენასთან. Cela était organisé déjà avec l'aide de Gela Tsuladze. ეს გამოფენაც შედგა ასევე ბატონი გელა ცულაძის დახმარებით. Qui avait eu la grande modestie d'ailleurs de ne pas trop se montrer à cette exposition et avait laissé le centre culturel français prendre une certaine initiative aussi. Იგი ძალიან მოკრძალებულად მოიქცა ამ შემთხვევაში და წინარ წამოწია ასე ვთქვა თავისი როლი ამ გამოფენასთან მიმართებაში. Mais une fois encore, je veux remercier d'ailleurs Gela Tsuladze aussi pour cette exposition. Et enfin, la troisième fois, c'est aujourd'hui. დავასრულებ წინა ნაწილს, ანუ ბატონმა გელამ მისცა საშუალება ინიციატივა აიღო ფრანგულ კულტურის ცენტრს 2009 წელს. მე მინდა მადლობა გადავუხადო მას აი ამ 2009 წლის გამოფენისათვისაც და მესამე შემთხვევა არის უკვე დღეს. დღეს მაქვს პატივი იყო თბილისში. Il y a 7 ans, il y a en 2009, il y avait aussi le musée des Beaux-Arts qui nous avait beaucoup aidé et la conservatrice Nana Shervashadze qui est dans la salle et que je veux remercier aussi. 2009 წელში გამოფენა ასევე შედგა ხელოვნების მუზეუმში და მაშინ ქალბატონი ნანა შერვაშიძე ძალიან დაგვეხმარა, რომელიც დღეს აქ იმყოფება და მინდა ასევე მადლობა გადავუხადო მას. Mais aujourd'hui, c'est le 41 degré qui nous réunit. Le 41e degré nous réunit pour son 100e anniversaire. À vrai dire, il est né au cours du printemps 1918. Quand Igor Terentiev, un jeune poète venu de Crimée, arriva à Tiflis. Il s'accorda aussitôt avec Ilias Zdanievich et Alexei Krutchionir, en devenant bientôt un membre de premier plan de la vie artistique de la capitale de la toute nouvelle Géorgie indépendante. იგი მაშინვე დაუახლოვდა ილიას დანევიჩს და ალექსეი კრუჩენიხს და ძალიან მალე აი ამ თბილისის სახელოვნებო წრეების პირველი რიგის წევრი გახდა. Avant le printemps 1918 existait le syndicat des futuristes. 1918 წლის გაზაფხულამდე არსებობდა ფუტურისტების სინდიკატი. Animé par les frères Kirill et Ilias Zdanievich et par Alexei Krutchionir autour desquels gravitaient de jeunes artistes et poètes. მას სათავეში ედგნენ ძმები კირილე და ილიას დანევიჩები, ალექსეი კრუჩენიხი და მათ გარშემო ძალიან ბევრი ახალგაზრდა ხელოვანი ტრიალებდა. Citons par exemple Zega Valishevsky. მაგალითად ზეგა ვალიშევსკი. Valia Valishevska. Valia Valishevska. Tatiana Vichorka. Tatiana Vichorka. Kolau Chernyavsky. Chernyavsky. Tout cela se retrouvèrent vite réunis au petit cabaret fantastique. ისინი ყველა იკრიბებოდნენ პატარა ფანტასტიკურ კაბარეში. Qui avait remplacé depuis 1917 le café des poètes. რომელმაც le studio des poètes. 17 წლიდან ჩაანაცვლა პოეტების სტუდიო. Aux soirées du cabaret fantastique, on trouvait également des acméistes.
Le groupe de Sergei Gorodetsky et de Yuri Degen réunis autour de la revue Phoenix. Les symbolistes des cornes bleues. Le groupe Alpha Lyra qui réunissait tous les nouveaux venus en poésie autour de Tatiana Vichorka. Et puis toute une série d'isolés, le futuriste arménien Kara Darvish. Le futuriste Vassili Kamensky. Le metteur en scène Nikolai Evreinov. Toutes sortes d'artistes arrivés du Nord. Arrivé de Russie, où sévissait la guerre civile, est venu s'abriter ici, dans ce Caucase qui ressemblait à une terre promise. Mais au cabaret fantastique, comme ailleurs en ville, c'est très vite le 41e degré qui donna le tempo de la vie artistique. Or, si le nom du syndicat des futuristes faisait clairement référence à une corporation, le terme 41e degré avait un sens beaucoup plus large. C'est la latitude de Tbilissi, mais c'est aussi un académicien de plus que les académiciens, qui sont 40. 41, c'est un jour de plus que les 40 jours du Christ dans le désert. Un an de plus que la durée du déluge. Un degré de plus que le titrage de la vodka. Et puis 41 degrés, surtout, c'est la température du corps à partir de laquelle l'être humain sombre dans le délire. Le 41e degré, c'est donc une extension du monde, un au-delà, un dépassement. Un dépassement des limites, un saut dans l'inconnu. Et plus que tout, en poésie, c'est la zaoum, le zaoum, le langage transmental. Qui nous projette de l'autre côté de la raison. Dans le monde libre, des mots sans signifiant. Le zaoum, c'est l'expression la plus radicale de l'affranchissement des limites. Et les œuvres de Khrouchtchonikh, de Zdanievich, de Tchernyavsky, la poésie orchestrale qu'ils imaginent, accompagnée par la peinture de Kirill Zdanievich, nous ouvre les chemins de cette liberté. Dans son recueil « Les 17 outils du non-sens », Igor Terentiev va aller encore plus loin pour se débarrasser de la dictature de la forme abstraite. Il revient aux mots. Et dans ce recueil paru
à Tbilissi en 1919, pour la première fois, est décrite l'écriture automatique que découvriront les surréalistes 3 ans plus tard. Mais surtout, cette extension du domaine de la liberté entre 1918 et 1921, dans le contexte exaltant de la souveraineté géorgienne retrouvée, va quitter le simple domaine des arts. Ce qui reste de l'activité du 41e degré aujourd'hui, ce sont surtout de superbes livres, quelques affiches, un numéro de journal, des œuvres graphiques, tableaux et dessins, mais cet étincelant univers de papier, d'encre et de peinture ne doit pas nous faire oublier le reste. Pendant 3 ans, la ville de Tbilissi va être absolument transformée sous l'impulsion du 41e degré. Tiflis fut bien alors totalement une ville fantastique. Ce n'était pas seulement soirée poétique, représentation théâtrale. C'était surtout une absolue liberté qui était conquise de haute lutte par la jeunesse de cette ville. Dans quel autre endroit a-t-on connu un tel détournement d'une ville par sa jeunesse artistique ? On compare souvent Tbilissi en 1918-1920 au début du dadaïsme à Zurich. Mais les dadaïstes à Zurich, c'était un seul petit cabaret et personne ne connaissait leur existence autour. Magram dadaist ebitiurishi, om holo derti patara kabare, da mati arsebobis shesakheb garshemo aravin aritsoda. Ici, les témoignages nous disent que c'est toute la ville qui était réunie autour du slogan du 41e degré. Aki amboben rom teli khalaki gaertianebuli iqo 41 gradusis mozodebebisa da sloganebis garshemo. Ce n'est pas seulement la libération de l'art que prônait le 41e degré, mais une véritable révolution des mœurs. En témoigne, par exemple, la participation au 41e degré d'un des premiers traducteurs de Freud en russe, le docteur Khazarov. Qui a un cycle de conférences sur la psychanalyse, le freudisme, l'inconscient et l'érotisme. Je n'ai pas le temps d'insister sur l'importance de la théorie de Freud pour la constitution de la poésie Zaoum. Mais il est évident que les théories de Freud sont à l'origine de, des expériences de Zdanievich en poésie. Freud's théories ont été utilisées dans Zdanievich's expériences en poésie.
Ce que prônait le 41 degré et ce que prônait aussi la psychanalyse à cette époque-là, c'était toujours plus de liberté individuelle. Libérez-vous. Tel est le programme du 41e degré. Cela déborde largement du champ du poétique. Ou alors c'est la poésie même qui s'étend à la vie tout entière. C'est cette importance-là qui, à mes yeux, est le point de concentration de la, l'activité du 41e degré à Tbilissi. Et c'est pourquoi le 41e degré n'est pas important seulement pour l'histoire de la Géorgie, mais il est important pour l'histoire de l'humanité tout entière. Je vous remercie. Didi madloba. Добрый вечер. Я, конечно, рад, и для меня большая неожиданность рассказывать о типографике Зданевича здесь, в Тифлисе, ну, особенно при таком важном мероприятии, как столетие со дня вот основания издать 141 градус. А название моей презентации вы видите на экране. Это типографский концерт Ильи Зданевича, иначе как концертом назвать книги Ильи Зданевича, выпущенные в Тифлисе между 18-м годом и 20-м, назвать их нельзя, концерт. И мне хочется сказать, что вот в этот короткий период между 18-м годом и 20-м он выпустил 4 небольшие книжки, 5-ю выпустил уже в Париже в 23-м году, «Пенталогия осла обличия». Это типографские книжки, на первый взгляд, вроде бы обычные, небольшого формата, но за ними стоит огромная история, а может быть и то, что, чем пользуемся мы сегодня, художники, дизайнеры, вот тем колоссальным опытом, тем открытием, которые были сделаны именно в этот короткий период. И прежде всего я хотел бы обратить ваше внимание, точнее даже напомнить тот, кто держал эти книги в руках или видел их просто где-то на экране, в интернете, что все эти книги напечатаны в обычной типографии, я имею в виду полиграфии того времени. Это книги, сделанные по высокой печатью, цинковыми литерами, набранными вручную. Вот. Как правило, совершенно необычно набранными. И вот тип этих книг, эта типографика, была большой морокой и большой проблемой для, естественно, наборщика, для печатника, для типографии, потому что это было реально искусство книги. Это первое. А второе, о чем нужно сказать, что Зданевич, ну и не только Зданевич, и Крученых, и Терентьев, вот таким типографским способом сумели озвучить свое слово. Итак, вот эти типографские книги, типографские шедевры, сделаны по высокой печати вручную, а тогда уже был и машинный набор линотипом, можно набирать было просто целые стройки, и было странно набирать их вручную, потому что такой романтический выплеск, маргинальный,
по сути дела, маргинальные для того времени. Ну, считалось, что футуристы, да, они вот такие будущники, они стремятся к будущему, новая техника, ничего подобного. Техника была, в общем, старая, небольшие иногда типографии. Именно они брались за печать этих книг. Вот простите за такое короткое вступление. Вот следующая картинка. Первая книга Ильи Зданевича справа, «Янка Круль Албанской». Вот. А рядом с ними еще две книжки, довольно-таки известные футуристы, Владимир Маяковский «Победа над солнцем». Первая книжка Ильи Зданевича «Янка Круль Албанский». Ее историю мы все знаем. К сожалению, я не буду рассказывать о литературной основе, просто нет для этого времени. Буду говорить только о типографике, истории создания и вот об этих типографских шедеврах. И книга была напечатана только в 18 году, а задумана она была в 16 году. После драмы, которая вот была организована таким обществом петербургским, «Бескровное убийство», 3 декабря 16 года, и как один из организаторов вот этого журнала «Бескровное убийство» Ольга Лешкова пишет, что уже в конце декабря вот эта книга Ильи Зданевича «Янка Круль Албанский» была набрана в типографии, и помешало ее печати только одно обстоятельство – не пропустила цензура. Ну, у меня есть некоторые сомнения, в общем, они не точны, но неважно. Потому что есть определенные документы, по которым можно просчитать, что все-таки книга еще была не набрана. А вот в 2018 году книга была напечатана уже в Тифлисе, и почему Зданевич решил напечатать по постановке «Янка Круля Албанский»? Это была театральная постановка, очень веселая. Почему он решил напечатать? Ну, потому что, как вот такое все, конечно, он подсмотрел идею предыдущих товарищей, это Крученых, Маяковский, потому что была по таким же легендарным, очень знаковым спектаклем «Победа над солнцем» и «Маяковский трагедия», которые были в Петербурге в Лунном парке разыграны. Это самые скандальные, авангардные, конечно, спектакли того времени. Мы знаем это. Были сделаны две книги. Притом «Победа над солнцем» тут же была сделана вот в конце 2013 года, а «Маяковский трагедия» уже в марте месяца 14-го. Зданевич как бы повторил эту идею, увековечил этот спектакль. Дальше эта идея продолжалась и в других изданиях. Иногда они были очень эффектные, огромные, с иллюстрациями. Здесь же в книжках Зданевича был только текст без иллюстраций, так называемые партитуры. И название этих книг мы видим на вот мониторе. Я разделил на несколько таких маленьких главок. Что это такое? Шрифтовое озвучание текста. Обложка Ильи Зданевич. «Янка Круль Албанской». 17-р. Меня заинтересовала эта крупная цифра 17 и «р», потому что вот такой элемент педалирование чисел. Потом Зданевич будет использовать эти числа в своей знаменитой книге «Ледантю Фарам». Первое упоминание об издании, почему я вот так сомневаюсь, что книга была уже набрана в Петербурге в 16 году в декабре, потому что реклама на эту книгу была в книжке «Учитесь худоги», «Стихи Крученых», картинки Кирилла Зданевича, 17-й год. И мы видим рекламу вот внизу на «Янка Круль Албанский». В Русском музее, в архиве Зданевичей, находится папка, в которых есть два документа. Один – это тетрадь, где от руки написана сама драма. Она читабельна, абсолютно понятна и ясна. Там еще нет вот этой литературной игры, там еще нет типографского озвучания. И для того, чтобы сравнить типографики, можно представить, что уже в оригинальном издании
в типографском издании, эта работа по типографскому освещению уже была проведена. И более того, в рукописном варианте Зданевич только выделяет определенные слоги, гласные, он ставит выделение, а в типографской книге он их убирает и делает это жирным шрифтом. А кроме того, есть второй документ, датированный 18-м годом. Это тетрадь, макет, состоящий из 16 свернутых листов, пшинопись фиолетовыми чернилами, где прописаны количество строк, количество знаков. А чем отличаются вот этот уже рабочий макет, сделанный на машинке, от типографской книги? Ну, во-первых, вот здесь уже и появляется вот такое огрубление слов. Здесь Зданевич меняет гласные, происходит такая редукция. И кроме того, в типографском издании книга выходит под названием «Синдикат», «Синдикат футуристов», это до 41 градуса. А вот в макете написано еще «Санкт-Петербург, Москва». То есть макет вот делался, естественно, раньше. Следующая картинка – это как бы действующие лица. Видна вот кухня. Вот этого нового озвучения слова. Ну, я прочитаю, значит, дано бескровным убийством, дальше даты, 16.3.12-16 года в Петербурге, как я говорил, в мастерской НБН Эссен, где арендовалась, собственно говоря, вот эта сама мастерская, Питер, были хозяином, автор. Значит, какие здесь происходят заменение. Дано вместо бескровным, бескровным, убийствам. Дальше. Мастерской. Хозяинам. Автором. Вместо автора мастер. И мы можем дальше проследить. Постановка автора-мастера зачеркнута. По этим оригиналам, макетам можно проследить, какая колоссальная фонетическая работа была произведена. Ну, вот иногда Сергей Сигеев, такой очень важный исследователь творчества Ильи Зданевича, он приводит такой исторический факт и находит книгу 16 века, французское издание, вот, которое тоже называется «Блоха». Вот, и часть тиража были сделаны на оранжевой обложке. Но, конечно, оранжевая обложка – это по желтой кофте Маяковского, вот оранжевый картон, и мы здесь видим, что оранжевым была знаменитая книга «Зам Тум-Тум Маринетти», выпущенная в 2014 году. Значит, кроме того, в архиве Зданевича находится личный владельческий знак Зданевича, студента юридического факультета Санкт-Петербургского университета. И совершенно не случайно, что эта радикальная книга имеет оранжевую обложку. Ну, потому что еще несколько примеров оранжевых обложек, ну, самых-самых известных. Это «Облако штанах» Маяковского 18-го. Это центральное издание конструктивизма «Маяковский для голоса». Такое совершенно важное и первое издание. Эталонное, сейчас мы называем эталонное издание Эль Лисицкого, конструктивизм, и совместный проект 22-23 года, три журнала совместно Эль Лисицкого и Ильи Эренбурга «Вещь». Тоже оранжевая обложка. Вот. Следующая подглавка, типограмма, оркестровая типографика. Вот Зданевич придумал вот такой оркестровый прием. И опять же, в одном из документов мы видим первый вечер, это уже я сделал набором, рекламу первого вечера футуристов, проект афиши
Милостливые государи, милостивые государыни, выступая сегодня, мне не придется вносить многоточие. Дальше, первый вечер, вот красным карандашом с вывернутыми еще буквами отзеркаленными, Е и Ч. Дальше, ниже, на этом же листе, вот так фигурно, фигурно, от руки написано, написано «Первый вечер всечества». И дальше первый манифест всечества прочтет И.М. Зданевич, Невский, 13. Дальше программа. Что это? Это эскиз плаката, который должен был быть выпущен типографским способом. Единственная книжка Зданевича, в которой обложка сделана как рисованная, а не наборная, это «Остров Пасхи». 19-й год. Вообще это немножко для Зданевича не характерно. Откуда это взялось? Что он стал прописывать буквы, а не печатать. Более того, вот такой волнообразной строкой. Ну, Зданевич еще в 13-м году, это известно, стал писать трактат о письменности. Вот летом 13-го года он находился здесь у своих родителей. На каникулах, и в том числе вот он рассматривал совершенно разные варианты бытования письменности, вот, и знака, и слова, и в том числе записи на фонограф. И это единственный пример, где он пишет знаки. Откуда это возникло? И к чему это привело? А, собственно говоря, это привело вот к такой форме, не линейной записи слова, а многоярусной. Хвостатые, многоголовые слова, которые слова записаны так, что их, как в нотной записи, на партитуре можно читать сразу нескольким участникам. И мы вот это видим. Впервые Зданевич это использует в книге «Остров Пасхи». Откуда он, увеличенный фрагмент, откуда он это взял? Ну, как всегда, все подсмотрел. Русская вязь, да и не только французская вязь, где в большую букву вписывалась маленькая буква, и вот такая как бы рисованная, сегодня мы бы сказали, это типограмма, на самом деле одна такая навороченная буква включает целое слово. А еще, откуда все-таки это взялось? Да это вообще-то весь этот сложнейший набор с повернутыми буквами на бок, как буква О, совершенно сложнейший. Это просто было использовано уже в афишах футуристов. По сути дела, каждая афиша футуристов – это целая книга. Вот, и по содержанию уж точно. А по типографике это были подлинные шедевры. Еще проекты афиши. Вот это 16-го года уже афиша. Собственно говоря, вот Кьянка Круля Албанского, все здесь написано, но написано не кириллицей, а написано латиницей. Вот такой трюк просто. Вот, запись, опять же, где переданы, где написаны участники, постановка, артисты, время постановки Янка Круля Албанского. И опять же, вот он ищет свою форму записи, монограммка Зданевича. Вот. Как выглядит эта афиша? Вообще она напоминает нам знаменитую книжку Василия Каменского 14 года, в феврале 14 года она вышла, такой типографский шедевр, «Железобетонные поэмы танго с коровами». В принципе, это железобетонная поэма, потому что, как у Каменского, она разбита на сектора. Вот и в каждом секторе забито какое-то содержание. Хотя, с другой стороны, сам Илья Зданевич критически относился к творчеству Каменского и говорил, что в этой книге, в общем, не так много чего можно найти, но разве что может для глаз. А вот афиша, которая была сделана, да, для знаменитой лекции уже Ильязда, он здесь и прописывает свое, как бы, то самое укрепившееся за ним в истории имя Ильязд,
это Ильяст, на дне рождения, прочитанного 12 мая 2022 года. И мы афиша где-то размеров 40 на 40, она не очень большая, она литографирована, это литография. Это единственная литография, сделанная Зданевичем, потому что все остальное — это его типографские работы. И в качестве примера я привожу вот то самое, наверное, самое знаменитое типографское стихотворение Василия Каменского «Константинополь». И мы видим, что она, в общем, конечно, через два года была повторена в афише вот Янка Круля Албанскому. Вот. Я говорил о вязи, вот примеры вариантов этой вязи, и дальше можно вот проследить, как Зданевич это использует в типографике, уже в наборе. Мы здесь видим пример сплошного потока слов, набора без расстояния на словах. В общем, в рукописях и в русских книгах это было. Это, опять же, Зданевичем подсмотрено, им, в общем, не придумано. Но я попытался все-таки как-то разделить слова. Естественно, Зданевича очень интересовала история письменности, и он как-то пытался ее трансформировать в своем творчестве. Вот отсюда, в знаменитом сборнике «Рыкающий Парнас», мы видим волнообразный набор. Волнообразный набор уже повторяет и конструктивисты в книге «Комсомоле», вот ее работа, это совершенно потрясающее издание. Сплошной вот словесный поток, книга «Архитектура, архитектура» Лисицкого 27-го года. И вот в качестве примера я привожу вот рисунок, эскиз. Опять же, книжка 30-го года. Это просто набор Ильи Зданевича. Вот так записано стихотворение. Да? Это по типу «Остров Пасхи». 19-й год очень важный. Два примера, параллель. Книжка Мельникова выходит, одно из самых качественных. Для футуристов, может, это не очень хороший комплимент на прекрасной бумаге. Изящное такое издание, довольно-таки редкое для футуристов, чтобы изящное, но вот так получилось, как мне кажется. А известная книга «Кафе Кончерта» или «Алфавит сюрпризом», и знаменитая книга Филиппа Томаса Маринетти «Слова на свободе». Что общее между этими книгами? Типографская игра. Значит, здесь в книге Канжула это программка, где какие-то вот выступления записаны вот таким оригинальным словом, то есть подтекстовка-то, в принципе, читабельная, нормальная, а иллюстрации сделаны из литер, из знаков. Часто они перевернуты. Вот. Или типографских украшений. В 19-м году выходят «Слова на свободе» с четырьмя вставленными, вклеенными листами по типу типографских картин. О типографском шедевре, вот коллективном сборнике Мельниковой. Книга издана здесь, и мы ее хорошо знаем. Вот, где отметились практически все художники футуристов, и Терентьев, и Крученых, и Зданевич, я уж не говорю об иллюстрациях. В следующей книге «Сга, кабы» Илья Зданевич использует чисто типографские какие-то вещи. Он посмотрел в типографии на типографские пробы, когда спечатывается много-много-много слоев. И он видит, что появляются какие-то вот основной жирный оттиск, потом более слабый оттиск. И он начинает это использовать в обложках. Театрализация книги. Совершенно нефункционально вводится папиросная бумага разных цветов, как занавес, театральная книга, потому что это драма. Последняя, вот я выхожу просто уже на последний сюжет, 23-й год, выходит шедевр, последняя книга футуристов,
Лидантю Фарам. В 23-м году. Любопытно, что выходит еще. «Медный всадник», знаменитая книга Александра Бенуа, знаменитое издание папки Кестнера и Проуны, это книга Лисицкого. Выходит «Лидантю Фарам», вот та самая книга. Выходит книга Маяковского, шедевр Лисицкий. Первые фотоиллюстрации Родченко, вообще в книгах первые фотоиллюстрации, государственный Баухаус, все в 23-м году. И в 23-м году выходит книга-иллюстрация. Вот для меня всегда был очень важный вопрос, почему Зданевич пригласил Наума Грановского, потому что обложка совершенно не связана с содержанием, а оказывается, в общем-то, связана. Я здесь вот не буду рассказывать, показываю просто примеры. Это занавес. Наум Грановский, автор для нас малоизвестный, то немногое, что я мог найти условно в своей полке, это вот отсюда. Вот. И в том числе он был театральным художником, и вот «Олимпийский бал», это 24-й год, и заканчивая уже сюжет с книгой, которая хорошо здесь известна, потому что был репринт несколько лет тому назад, я просто хочу сказать, что вот это и есть тот самый типографский концерт, и где использованы не только литеры, но и типографские украшения. Из типографских украшений создаются знаки. Из типографских украшений потом была сделана книга, знаменитая книга 25-го года Швитерса, Дуйсберга, Кетти Штайнец, где все нарисовано из букв чучела, влияние Зданевича. И откуда пришел этот набор? Конечно, из футуристических афиш, не буду их показывать, вот можно просто сравнить афиша и набор страницы. И самый последний сюжет, на этом я уж точно закончил, из 52 страниц набрано вот такое колоссальное количество разных литер. Я попытался посчитать, сколько там шрифтов разных гарнитур, и прямых, и жирных, и курсивных, и составных вот таких. Более 20 шрифтов. Значит, на самом деле их еще больше. Вот. И откуда это взялось? Ну вот из предыдущих изданий. И последний сюжет. Да, вот отдельно я выделил влияние Ильи Зданевича на Лисицкого, в том числе на эту самую знаменитую книгу. Никто не рассматривал эту книгу как пример влияния футуризма на Лисицкого, а он здесь есть абсолютно. Вот это в несколько строк запись. Или вот нисходящая строка военная, военно-морская. Так сделано у Терентьева, между прочим. И на этом спасибо, конец, 41 раз. Простите, что... Bonjour, d'abord je suis très honorée d'être ici, donc je vous remercie parce que c'est un honneur d'être en Géorgie et parce que en fait Iliade pour Chanel au départ c'était inconnu, c'est-à-dire je vais vous expliquer, pour la maison Chanel c'était inconnu. Je vous explique un petit peu comment on a découvert le personnage en fait d'Iliade et sa collaboration avec Gabriel Chanel. Quand on me demande en fait de travailler pour la maison Chanel, ça fait maintenant plus de 20 ans, on me dit, il faut que tu mettes en place des archives. Je leur demande, en arrivant, où sont les archives? Et on me dit, il n'y en a pas. Vous imaginez ma surprise. Il y a cet adage de Gabrielle Chanel qui disait, je veux être de ce qui va arriver. C'est-à-dire que c'est une femme qui se projette toujours dans le futur, mais qui ne regarde jamais le passé. Donc, elle ne conservait absolument rien. Donc, il a fallu commencer à faire un dépouillement systématique de toute la presse et lire tous les livres des personnages qu'elle avait rencontré dans sa vie. Le seul témoignage que l'on avait, qui était vraiment un témoignage tangible, c'était en fait son appartement, 31 rue Cambon, qui était au deuxième étage de sa maison de couture. Et dans cet appartement, elle conservait une bibliothèque. Et cette bibliothèque, en fait, c'était quelque chose qui était très précieux, qui était en fait ce qui parlait le plus de son intimité. C'était en fait un moyen pour elle de nous révéler toute sa relation avec les artistes. Et c'est donc parmi ces livres qu'on a découvert des livres, en fait, un livre d'Ilias Zanevich. Non, je vais aller un petit peu plus loin.
Vous trouverez le texte qui est complet écrit par Marika dans le catalogue. Donc on va passer des images en défilant. Et bon, il se trouve que contrairement à Chanel, Ilias, il gardait tout. Il a gardé, en partant de Géorgie, il a emmené pas mal de souvenirs. Et ensuite, il a conservé tous les souvenirs de sa vie. Et à sa mort en 1975, ma mère s'est retrouvée avec un appartement plein de valises, de boîtes de malles. C'est grâce à cela qu'on a pu reconstituer la vie d'Ilias dans les années 1920 et 1930 notamment. Et notamment deux boîtes archives Chanel. Et dans ces boîtes, il y a les seules choses existantes de les périodes de la vie de la société Chanel des années 1920-1930. Notamment des lettres, des papiers en tête qui étaient totalement ignorés. Donc depuis, on travaille, les gens de Chanel nous demandent beaucoup de documents pour des prêts, des expositions. Et ce n'est que le début d'une collaboration alors qu'on travaille déjà depuis au moins une quinzaine d'années ensemble. Donc, Marika, passez des images. Et donc c'est à partir du livre AFAT, découvert, édité en 1940, qui est dédicacé à cinq grandes personnes, cinq personnages connus, dont Picasso, dont Gabriel Chanel. Et Gabriel Chanel, c'est l'exemplaire numéro 5, comme le parfum. Et dans ce livre particulier, il y a un poème particulier pour Chanel en plus, qui n'est que dans ce livre. Et le livre est illustré par Picasso. C'est le premier de 9 livres illustrés par Picasso, mais ça, Boris Friedman en parlera tout à l'heure. Et ce livre a été conservé donc dans la bibliothèque de Coco Chanel et noté d'un C au crayon, comme Chanel, comme livre précieux qu'elle conservait. Très tôt dans sa carrière, Chanel comprend l'importance d'avoir des artistes autour d'elle. Et donc elle va s'entourer pendant une longue période d'artistes, et notamment d'artistes et de personnages influents, et dont de nombreux Russes. Et c'est Serge Diaghilev qui va être à l'origine de la rencontre entre Coco Chanel et Ilias Danevitch. À cette époque, Ilias, depuis son arrivée à la fin de 1921 en France, où il était immédiatement avec Larionov et Goncharova, il habitait chez eux, qui les a présentés à tous les grands artistes de l'époque, dont Picasso, dont Delaunay, et surtout des dadaïstes, Tristan Tzara, dont Ilias était proche par la pensée, il était proche des dadaïstes. Et donc il va commencer à travailler pour Sonia Delaunay, qui à l'époque crée des tissus, et notamment une série de tissus avec des tissus simultanés ou dessins simultanés. On connaît des dessins avec des poèmes réalisés par Ilias. Il va à un moment donné aider Max Ernst et Gala Éluard, qui avaient été abandonnés par Éluard. Il va aider Gala Éluard à dessiner des écharpes et des tissus pour essayer de vivre un peu, d'avoir un peu d'argent. Ça ne durera pas longtemps. Mais il va se mettre à travailler pour une maison de tissus, à faire des maquettes, des projets de tissus. Et devenir dessinateur de tissus dans une société qui deviendra la maison Chanel ensuite. Là, vous venez de voir un portrait d'Ilias Danevitch par Delaunay. Il faut savoir qu'il a, toute sa vie durant, a été peint par un nombre incroyable d'artistes. Vous trouverez une partie de ses tableaux également dans le superbe catalogue qui a été fait par Gala. Donc, Diaghilev recommande chaudement Ilias compte tenu de ses connaissances. Et il est embauché par la maison Chanel comme dessinateur. Oui, il est aussi recommandé par le directeur de Vogue. Vogue, c'est un grand. Voilà, là, c'est la lettre d'embauche des tissus Chanel que vous avez à l'écran. Quelques projets de dessin qui existent dans les carnets d'Ilias. Alors, vous avez vu tout à l'heure les églises dessinées par Ilias. Ilias, c'était un juriste au départ. Mais il a fait des
plan d'architecture d'une manière parfaite. On vient de voir, mais Marika est allée un peu vite, on vient de voir dans les carnets des projets de tissus qui sont aussi d'architecture. Et donc, à partir de ces projets, qui étaient adaptés à la structure du jersey, on retrouve les maquettes dessinées par Ilias et certains tissus qui restent aussi. Tout ça venant des archives Ilias, puisque chez Chanel, il n'existe rien. Et là, vous avez mis en regard des tissus dessinés par Ilias et des réalisations qui se retrouvent au conservatoire. Non. Je vais évoquer ce qui est très dit. Très compliqué avec Iliade, c'est qu'il travaillait en fait la laine, le jersey. Donc c'est une matière qui se déforme. De ce fait-là, c'est des éléments qui ne se gardaient pas. En plus, vous savez comme moi que les mythes adorent la laine et donc font des trous. Et de ce fait-là, c'était des vêtements en fait que les femmes ne donnaient pas dans les musées et souvent finissaient dans les malles de greniers. Et à cause de ça, aujourd'hui, on ne retrouve aucun modèle en fait d'Ilias dans les collections des musées, ni même au sein de la maison Chanel. Et le seul modèle connu, et c'est pour ça qu'il est très précieux pour nous, c'est celui qui est conservé au musée des arts décoratifs à Paris et qui est très rare et que vous trouvez en fait juste ici représenté en fait de profil. Et là, ce qui est exceptionnel, c'est que non seulement on a le dessin, donc la réalisation et l'apparition dans la presse. Donc après, on n'a pas retrouvé d'autres modèles, mais on a retrouvé des parutions dans la presse. Et c'est tout ce travail, je dirais, de parallèle que nous essayons de faire. Ce qui est d'autant plus difficile pour nous, c'est que souvent dans la presse, les modèles sont en noir et blanc. Donc on les imagine pas en couleur. Donc il faut être très attentif à tous les détails et regarder le fond. Et si vous regardez attentivement le fond, vous retrouvez exactement les mêmes détails en fait, des fils et de tissage des fils. Et c'est comme ça qu'on a pu faire le rapprochement. Parce que sinon, jamais j'aurais pu, à partir du modèle, en fait, faire le rapprochement. Donc Ilias, après sa carrière de dessinateur, va être embauché par Chanel comme directeur de son usine en région parisienne. À ce moment-là, à partir de techniques géorgiennes, il va développer un nouveau métier à tisser. Et puis, sa reconnaissance chez Chanel augmentant, il va devenir directeur d'une autre usine dans le nord de la France. Aussi de développement dans des usines de Chanel Angleterre. Et là, on le voit pris en photo en 1932 dans une rue d'une ville anglaise. Malheureusement, la grande crise de 1933... va mettre en difficulté la société Chanel, qui va devoir se séparer de nombreux collaborateurs, dont Ilias. Ilias et Chanel resteront toujours amis. Coco Chanel sera la marraine de la fille d'Ilias, Michel. Et nous conservons une lettre qui est ici à l'écran de Coco Chanel de 1944, qui lui demande des nouvelles de sa femme et de son fils Chalva, qui lui dit « Ce n'est pas gentil de ne pas me donner des nouvelles, viens déjeuner avec moi ». Voilà, merci. Добрый вечер. Так довелось, что я занимаюсь вот уже, наверное, несколько лет этим невероятным человеком. Мы говорим о нем очень мало и, на мой взгляд, очень неправильно. В общем-то, все. Не сегодня, боже упаси, что меня потом поколотят коллеги вечером. Это не так. Вообще. Значит, мне кажется, что по отношению к его имени существует у нас в стране, в Грузии, в России, величайшая несправедливость. Просто величайшая несправедливость по сравнению с тем, что происходит с этим именем во всем мире. Это человек... Ну, вообще говоря, можно смело сказать, что это человек не 20 века. Это человек времен Ренессанса. Я об этом смело говорю и полагаю, что вот имею уже право на такое высказывание, довольно глубоко познакомившись со всеми сторонами его деятельности. Ведь обратите внимание, вот что даже сегодня еще раз мы это видим. Мы собрались по поводу столетия, издательство 41 градус. Но приходит ли вот кому-то на ум, что из этих 100 лет 96 лет
Это издательство существовало во Франции, а не в России. И говорим в основном мы о тех 4 годах, а в мировое искусство и деятелем вот мирового искусства Илья стал благодаря вот той деятельности. Как нам, может быть, это не обидно, но это так. Конечно, то, что сделано в период тифлисские, эти футуристические издания, это потрясающая типографика, это, конечно, здорово, это прекрасно, но надо не забывать, что это деятельность молодого человека, молодого, задиристого, бесконечно талантливого, но, тем не менее, основное, что им было сделано, и за что человеку, который в жизни не нарисовал ни одной картинки, в мире были сделаны персональные выставки в центре Помпиду в Париже, в МОМА в Нью-Йорке, в Канаде, в Италии. Это уникальный случай. Вот мы себе все не отдаем этому отчета. Персональные выставки в самых главных музеях мира. И только последние годы, ну, можно сказать, начиная с 89-го, когда в Тифлисе была, в Тбилиси, sorry, извините, была выставка, как-то стало это имя появляться у нас. Слава Богу, появились благодаря вот издательству «Дилея», вот Сережа здесь находится, его работы литературные у нас издаваться начали. И две, по-моему, две выставки были в Тбилиси, и, конечно, вот самая обширная, даже включая те зарубежные выставки, состоялась 1.5 года тому назад в Москве, в одном из главных музеев России, в Пушкинском музее, в музее, значит, Государственном музее изобразительных искусств имени Пушкина. Это была большая ретроспективная выставка. Очень жаль, что вот большинство из вас там не были. Это тоже вот как-то сильно неправильно было. Где был показан действительно весь Зданевич. Весь Зданевич. Вот 7 огромных залов. Мне вот посчастливилось работать с этой выставкой. Я был куратором его. И здесь вот все присутствующие докладчики – это участники этой самой выставки. Они участвовали в каталогах и много помогали мне. И Миша Карасик, и Режис Гейро, Сережа Кудрявцы все. И, конечно же, главный помощник был это Франсуа Море, благодаря архиву которого, в котором я был 3 раза. Выставка очень-очень обогатилась. И, конечно, Марика, вот вам огромное спасибо. Шанель, кстати, была генеральным спонсором этой выставки и в очень солидном составе присутствовали и привезли нам туда очень ценные материалы. Чем же все-таки он знаменит? Я не буду касаться других ипостасей. О нем можно говорить бесконечно. Я не зря назвал его человеком времен Ренессанса. Каждой стороне его деятельности нужно посвящать массу конференций, писать труды, о которых еще мало не написано. Я 3 раза был в архиве, там лежат совершенно невероятные материалы, его труды в самых разных областях. Кроме достижений в типографике, это поэт, это писатель, это глубочайший исследователь истории церквей Грузии, Армении и Испании. Испания. Это уникальный дизайнер рисунка на ткани. Вы слышали, я не оговорился, что рисовать он не мог и никогда не рисовал. А вы видели, какие роскошные рисунки тканей вы видели на экране, вот проскочили. Это не рисунки ткани. Он, работая 4 или 5 лет, наверное, у Шанель, это отдельная сторона отношений с ней, разработал глубочайшую теорию построения рисунка на ткани. Он их не рисовал. Они у него получались из глубочайшей математической теории. Вообще не пойму, откуда у него математическое образование. Его не было у него. У него юридическое образование. Ну и, наконец, то, что мне понятнее и ближе как собирателю изданий «Левры д'Артисты» – это его издательская деятельность, которой он посвятил 35 лет своей жизни в Париже. 35 лет, о которой мы ничего не говорим с вами. А это 35 лет мужа, уже состоявшегося человека, крупнейшего, все знающего. Конечно, нужно отдать без сомнений должное, что все, что с ним происходило в дальнейшем в жизни, корни его находятся здесь. Здесь. Это без сомнений. То есть все, что он делал во Франции, все вот эти достижения, все
и исследование церквей. Это тоже отсюда началось, это 17-й год, экспедиция. Все, кто рядом были с ними, Какабадзе, Гудяшвили, они ушли в сторону, они не занимались больше этим. А он пошел дальше, он выступал на трех конгрессах византологов, как крупнейший специалист по истории храма. Ну, это замечательный портрет, сделанный Джакометти для одного из изданий, оно послужило причиной еще другого издания. Значит, я буду сейчас говорить в основном, не в основном, а только о периоде его деятельности, начиная с 40-го года. То есть я пропускаю все его великолепные, потрясающие деяния, о которых обязательно надо говорить, я думаю, это все еще предстоит. Но, начав говорить о нем, я не могу все-таки не пройти мимо, не сказать два слова о его родителях. Все-таки оттуда, ведь все-таки все начинается в семье, в родителях. Это сын двух совершенно замечательных людей, Михаила Андреевича Зданевича, поляка, в третьем поколении жившего в Грузии, и замечательная, уникальная женщина, очень непростой судьбы, наверное, тоже вам все известно, очень непростой судьбы, это его мать, грузинка, отец поляк, мать грузинка, Габрилидзе, и ее фамилия она носила Зданевич, урожденная грузинская фамилия. Вот в такой семье, то есть все не зря произошло, в такой отец преподаватель французского языка, то есть все не зря. Он вырос, он рос, воспитывался, он и Кирилл, который был на 2 года старше его, совершенно уникальный, замечательный, интеллигентный, очень порядочный, вот если нашими терминологией пользоваться, семье. Вот наш герой вот в таком начальном состоянии. Отец с 2 детьми, тут тоже отдельная история, наверное, известная с этим одеянием. Девочки, не буду говорить. Наконец, Санкт-Петербург, то есть Россия, он абсолютно не чужд. Он весь этот период, он делил свою деятельность между Грузией и Россией. И Грузией, и Россией. В 11 году он поступает в Санкт-Петербургский университет на юридический факультет. Рядом учится его брат Кирилл и совершенно потрясающий, к сожалению, погибший в 17 году, Михаил Ледантью. Ледантью – это вот 3 друга. На следующий год они вдвое, Кирилл и Ледантью, бросают университет, приезжают сюда. Здесь вот вся эта история начинается с Пиросмани, с ними. Наверное, все-таки мы Ледантью должны отдать пальму, вот, лавры вот, увидевшего и признавшего гений Пиросмани. Дальше наш герой, я пропускаю, как и обещал, все года, и он оказывается в Париже. Значит, в 20-м году он покидает Грузию, год в Константинополе, и в 21-м году оказывается в Париже. Оказывается в Париже, и начинается совершенно новая, невероятно интересная жизнь. Кстати, вот, пожалуйста, он делает балы, еще одна ипостась. Он, не будучи художником, становится председателем Союза русских художников Парижа, эмигрантов. Совершенно невероятная вещь. То есть какой авторитет, какая притягательная сила вот этого человека. Там масса всего происходит. Потом годы Шанель, первая супруга, там 2 детей. Там все непросто. Но что важно, что было важно, что в этот период он знакомится с очень многими художниками. И одно из самых главных знакомств – это его с Пабло Пикассо. Это отдельная страница, которая, на мой взгляд, мало исследована. И она, видно, была такая настоящая мужская дружба. Вот не показная такая внешняя, как там у Пикассо с дамами было, о которых очень любят все писать. А эта дружба началась буквально сразу по приезду в Париж. На первых же балах, на первой же афише бала, который был устроен в Париже Союзом русских художников, среди участников, гостей, не гостей, там все были участники, это было такое празднество, был уже, присутствовал Пикассо, и они начали общаться, и эта дружба продолжалась далее. Так сегодня это общепризнано на Западе. Сегодня Илья Зданевич признан лучшим, самым креативным издателем 20 века. Это при наличии гениальных издателей в 20 веке, Тириады, Скира и другие. Зданевич признан
лучшим издателем. Но, правда, здесь надо понимать, что в слово «издатель» входит совершенно другое, более емкое понятие. Он издатель, он не был издатель в нашем понимании. Он был, конечно, издатель, это легче, просто слово простое, я не знаю другого. Он был все. Он был издатель, он был типограф. Типограф – это просто номер один. Об этом отдельно надо говорить. То, что говорил сегодня Миша Карасик, это только начало. Это получило расцвет невероятный. Я встречался за рубежом с типографами, я совершенно неожиданно от людей, которые русский язык вообще не знают. Они, когда их спрашивал, Зданевич произносил, они говорили, конечно, знаем. Это крупнейший типограф 20 века. То есть человек, работающий со шрифтами. Дизайнер книжных изданий. Ну, он все делал. Все его издания, не зря директор издательства, который делал практически все его книги, которые, кстати, выходили в 41 градусе, издательство было 41 градус, сказал блестящую фразу. Он сказал, когда Валар, Амбруаз Валар, вы знаете, это крупнейший, собственно, основатель вот этого направления ливрет-артист, вот книг художника, это крупнейшая фигура, крупнейший издатель, бесконечно уважаемый всеми. Так вот, Барне сказал, что когда Валар делал издание, вот ливрет-артист, с книгами Бонара, Дерена, Пикассо, то это были книги Бонара, Дерена, Пикассо. Когда Ильязд делал издание с книгами Пикассо, Миро, Джакометти, то это были книги Ильязда. Понимаете, да? Эта фраза вот говорит именно о значимости и о весе той работы, которой он занимался все 35 лет. И вот, обратите внимание, я дальше просто штрихами намечу, потому что это можно бесконечно говорить, за что все-таки его вот ставят вот на такой пьедестал буквально наверх. За что? Что он такого делал в этом, казалось бы, понятном издательском деле? Я просто очень коротко об этом скажу. Первое – это круг писателей, с которыми он работал. С которыми он работал на протяжении этих 35 лет. Посмотрите на этот иконостас. Это все, это просто все художники 20 века. Все практически первые имена 20 века. Обратите внимание, это уникальная ситуация. Я специально вот сделал такую подборку. Все эти художники для него делали работы. Нет больше второго такого издателя. Просто нет. Нет больше такого издателя. Оригинальную печатную графику. Не он брал у них там копии их живописи или чего-то. Для него делали печатную графику. Со все эти имена вошли в те 21 издание «Ливре д'артист», которое он сделал в 20 веке, 21. Общее количество его изданий – это 30. Всего под его именем издано 30 изданий, включая тифлисские книжки его. Из них 21 издание – это вот «Ливре д'артист», это издание с оригинальной печатной графикой вот этих всех имен. Вот этих имен. Это невероятно. Из этих имен отдельно особое место занимает упомянутый мной Пикассо. Вот такой замечательный ироничный снимок, кстати, сделанный одной из лучших фотографов 20 века, Ли Миллер. Слева Пикассо, справа Илья Зданевич. Это действительно дружба и очень важная дружба. Получить работу для издания от Пикассо было невозможно. Нет ни одного издателя, включая Валара, того же гениального, который продавал работы Пикассо. Пикассо зависел от него. Он специально не делал ему работы на заказ. Он никогда не делал работы на заказ. И был только единственный человек, для которого Пикассо специально в его книге делал оригинальную печатную графику, это был Илья Зданевич. Это был Илья. И не просто делал, я сейчас покажу, как он делал. Он не просто делал, а Илья диктовал ему, что надо делать.
Представить себе это невозможно. Вот поверьте, это невозможно представить. Я беседовал с разными людьми, с искусствоведами, задавал вопрос, мне даже не верили. Я показывал, что это было так. Сейчас мы в этом с вами тоже убедимся. Вот еще одно из доказательств их дружбы. Это на пляже на юге Франции в одной из газет. Это снимок из газеты. Там есть еще снимки. Это любезно предоставлено из архива Франсуа. Она была у нас в полном виде на выставке в Москве показана. Очень красивая такая газета. Вот на пляже Пикассо стрижет Зданевича. Значит, вот еще один факт их дружбы. Это регистрация брака с замечательной женщиной, которая 25 лет последних провела рядом, была супругой, провела рядом Элен, рядом со Зданевичем. В 68 году они оформили брак, вот это 68 год, это регистрация брака. Это мать Франсуа. Франсуа. Потрясающая женщина, она сохранила для нас архив, она очень многое сделала для того, чтобы мы сегодня могли изучать и знать, что она была в Тбилиси, да, вот кто знает, в 89-м, да, году она была в Тбилиси, она в 92-м году умерла, она была в Тбилиси, приезжала сюда. Здесь на снимке очень интересно, на этом снимке свидетелями на свадьбе был с одной стороны Ремон де Сень, это такой художник, достаточно известный. А со второй стороны должен был быть Пабло Пикассо. Он должен был быть свидетелем. Видите, уровень отношений. 68-й год. Это неприступный Пикассо, который в приемной держал по 100 человек и не спускался к ним. Он должен был быть свидетелем, но его не было в городе, и свидетелем была его жена. Была его жена, и вот сзади, видите, головка торчит. Вот это как раз супруга Пикассо. То есть уровень отношений был просто вот такой. А это вот очень занятное. Последнее. Мне очень нравятся их отношения. Мы даже будем сейчас, наверное, Бог даст, получится, мы хотим сделать отдельную выставку «Ильяс де Пикассо». Вот, потому что это более чем достойно, вот этот союз. Это очень занятное фото. Справа вот этот симпатичный мужчина, это Ильяс Даневич. А слева в фате это Элен, его невеста. Такой шуточный, оригинальный афорт сделал Пикассо. Они сделали вторая половина. Это маленькая такая карточка. Афорт оригинальный. А вторая половина был текст, в котором они просто разослали, оповестили своих друзей, что с сегодняшнего дня они стали мужем и женой. У них свадьбы не было. И вот для этой, казалось бы, незначимой вещи, какова степень уважения, преклонения вот этого человека перед Ильяздом, он ему сделал отдельную вот эту работу. И последнее, чтобы это видно и в книгах, я сказал, что 7 изданий они сделали вместе. Ильяс сам делал макет издания, я сказал, делал сам. Он, художник еще не знал, что он будет с ним работать, он сам выбирал художника. И он строил сначала макет, размещал текст и отмечал просто места, где и какого размера ему нужны картинки. Какая будет картинка, ему тоже еще не имело значения. Он просто делал макет. Такие макеты сохранились. Даже есть одно издание, которое при жизни не успели издать, его издали потом с пустыми местами. С Пикассо он поступал следующим образом. Именно можно говорить такое жесткое слово «поступал». Он вот тех размеров, которые он отводил в макете, вырезал медные доски нужного ему размера, заворачивал в такую ленту желтого-красного цвета. Это цвета испанского флага, да? Догадались, испанского флага. Заворачивал эту пачку медных пластин и отправлял почтой Пикассо. Для чего он это делал? Потому что когда утром Сабартес, это секретарь, верный помощник и секретарь Пикассо, открывал мешок с почтой, которая была огромная ему, и видел там эту ленту, он знал, что это пришло от Ильяза, но он немедленно хватал и нес метру для работы. Вот таким образом это вот сохранилось и в архиве у Франсуа вот такая лента лежит, это оттуда вот это вот взято. Значит, одна особенность – это масса художников. Дальше, он работал с лучшими печатниками 20 века, которые ему печатали работы.
Вот это очень редкая фотография, долго искал и не мог найти. Это Рожель Ле Курье, правда, не с ним, а с масоном, Андре Масон. Это очень редкая фотография, потому что практически нет фотографий Ле Курье. Легенда «Печатник», который печатал все работы, и мы вернемся в конце к этому имени. Ильяс, когда он умер, в память о нем сделал одно из своих изданий, совершенно уникальных. Это второй издатель справа. О них потом вместе была мастерская Фрело, была мастерская вместе с Ле Курье. А слева стоит верная помощница Элен, его супруга, вот в мастерской. Итак, первая книга, которую он сделал, это была «Афат», о которой мы уже говорили, Марика упоминала, о пятом экземпляре. Я не понимал французскую речь. Понятно, да, что пятый экземпляр не зря. Он нумерованный подарил ей, «Шанель номер 5». На выставке у нас, я могу похвастаться, был еще один экземпляр. У нас лежало два экземпляра. Нам привезли вот этот экземпляр. Он в Москве был на выставке. Вот этот экземпляр, который подарен Ко Шанель, он лежал у нас на выставке. Экземпляр, который из моей коллекции, я могу похвастаться, он тоже с очень интересной надписью. Он был на выставке. Во-первых, это один из трех экземпляров, которые принадлежали самому Илье Зданевичу. Он их отдельно перенумеровал. Это третий экземпляр. Но он был с дарственной надписью, поразительной. Там дарственная надпись, его рукой написана: «Дорогим Сереже и Мане Володя». «Дорогим Сереже и Мане Володя». Естественно, мне было все время любопытно узнать, кто такие Сережа, Маня, Володя. Я уже придумал версию, что ну, какой-то Володя там имел экземпляр и по случаю там Сереже с Маней подарил, и не надо больше мучиться. И при одной из первых встреч с режиссом он мне легко, мгновенно расшифровал все три имени. Оказалось, что Сережа – это Серж Ферра, Маня – это Елена Эттинген, баронесса, владелица салона в Париже, роскошная русская дама, а Володя – это Зданевич. Это Зданевич. Оказывается, они в переписке, я правильно все говорю? В переписке с друг другом они шутили. И они в шутку называли себя, он ее называл Маня, она его называла Володя. И он в шутку сделал вот такую дарственную надпись: Сережа, Маня, Володя. А это первая работа его, 40-й год в «Ливре д'артист», первая из 21 работы, совершенно с четырьмя уникальными афортами Пикассо, которые он ему ее сделал. Конечно, никакого отношения не имеющие к тексту, что естественно. Более того, Пикассо здесь изобразил просто своих пассий двух. Это Мария Тереза Вольтер и, возможно, Дора Маар. Это как раз этот период, когда он переходил от одной к другой. Он рисовал ту, ту эту. Вот они обе присутствуют в этих. И 76 сонетов Ильяса. 77-й был написан отдельно, специально, я не знаю, говорила ли Марика об этом, в экземпляр, который он подарил Коко Шанель. Пятый экземпляр он написал отдельно, 77-й сонет. Нет, не могу не рассказать об этом. Это невероятно интересно. Я вам сказал, что он делал, вырезал доски. Он задумал издание, ну хорошо, он задумал издание вот такого размера. Это издание «Письмо». Там целая история этому предшествовала. Это история его общения с Ольгой Джорджадзе, с которой он встретился на юге Франции. И она ему сначала была интересна, потом он с ней общался на русском языке, которым он очень дорожил, и ему очень его не хватало. Но там много интересного. Вот. И он написал стихи ей посвященные и издал книгу «Письмо». У них была переписка. Они друг другу писали письма. И он решил издать книгу узкого формата. И он, соответственно, вырезал несколько досок узкого формата, вот такого досок. И ему хотелось титульную страницу тоже сделать в афорте, для Пикассо, чтобы в афорте сделать. Перед вами единственное слово, которое в своей жизни написал Пабло Пикассо на русском языке, нацарапал на доске. Вот это письмо. У него не было доски узкой, и он послал ему широкую доску. А вот здесь мелом провел линию, что он должен вот в этом пространстве уложиться вот здесь и написать слово «письмо». Но как он это мучительно делал, вы видите, да? Все оставлено, так это афорт. Он процарапал и осталось на доске. Все труды, он его перевернул сначала это слово, потом зачеркнул, наконец написал
обратно, правильно? А здесь было свободное место. Ну и, конечно, Пикассо удержаться не мог, и на свободном месте просто дорисовал такой вот набросок в свободном месте. И когда вернулась, он должен был отрезать эту часть и напечатать книгу. Понятно, он это сделать не мог, и он изменил формат книги, он расширил листы с этими, и обложка вышла вот с таким афортом Пикассо. Вот так, так, так работали над этими изданиями. Это текст. Следующая его особенность – это работа с обложками, с пергаментом. Это уникально совершенно. Это был единственный издатель, кто работал с пергаментом. Пергамент – это тонкая телячья кожа. С ней работать невероятно сложно. Он сам сгибал. Он еще был конструктор великолепный. Он сам делал вот эти вот коробки. Это не одну коробку, а тираж. Это 50-70 экземпляров делалось вот так. На них, на пергаменте, печатали афорты, те самые легендарные печатники. Вот обложка еще одной книги «Пергамент». Это афорты Пикассо на ней. Это еще... Это цветной афорт на книге Миро. Это тоже из архива Франсуа. Ее потом согнули. Вот брался вот такой кусок огромной кожи. Огромный, такого размера. Тоже мы брали, он тоже был в Москве на выставке. Это все было там. Потом из него сгибали обложку. Печатали афорт, который должен быть на лице, и гнули. Он гнул, делал эту обложку. Это еще. Вот пример его работы как редактора. Он еще был редактор текстов. У меня 7 страниц вот таких его работы с редактором. Когда я их заполучил, я думал, что это просто, вот, знаете, пометки во время совещаний каких-нибудь, я не знаю, сидел и что-то на полях рисовал. Я показал редакторам, и мне сказали, что это высочайшего класса профессиональная редакторская работа. Что там нет ничего лишнего. Это профессиональная редактура текста. А набор высокий, ведь каждую буквочку надо было вынимать. Это не Word сегодняшний. Это касса, каждая буквочка вставилась. Он находил ошибки, все считывал. Потом это все вынималось, печаталось заново. Вот так делалась каждая страница издания. Вот еще примеры, где живого места нет. Вот это потрясающая тоже книга, в которой участие приняли 20 художников. 20. 20 первых имен 20 века ему сделали работу в это издание. Он сделал совершенно удивительный футляр. По конструкции это просто высочайшего уровня инженерная работа. Он просто раскладывается, как раскладушка, а потом вот так складывается. Это футляр издания. Мы сейчас, сидя, с Мишей Карасиком говорили, что вот, слава богу, есть у нас вот такой исследователь, который столь глубоко, действительно, на высочайшем профессиональном уровне исследует типографику его изданий тифлисского периода. Но, к сожалению, никого нет, кто бы занимался его типографикой в этих изданиях. А там совсем все по-другому. Там все по-другому делалось. Там у него совершенно другие принципы. Вот пример. Вот это одна из страничек, из той вот книжки, которая только что промелькнула, это афорт Шагала, а это стихотворение Хлебникова. Там 20 страниц, там нет двух одинаковой типографики. Здесь одинаково интересно и текст, и художник. Ну, художник, понятно, интересен. Но вообще говоря, это издание интересно расположением текста. Вопрос, как он это делал? Ну что, печатник, наборщик просто составлял буквы? Совершенно невероятным образом ко мне попал оригинал, макет вот этой страницы. Только этой, из всех 20. И он раскрывает секрет работы Зданевича. Брался чистый лист бумаги. Он отводил уголочек, приглашал художника. И художник, это оригинальный рисунок Шагала. И он набрасывал там, что он потом будет делать в афорте. И так он поступал со всеми 20-ю. Матисс, Джакометти, и так по очереди, все вот это делали. Но самое интересное было сделано вот здесь. Вся страница вот так разлинеена, детально разлинеена карандашиком им. Все строчки – это линии вертикальные и горизонтальные. И туда рукой его вписан весь текст, нарисован, это не вписан, нарисован весь текст. То есть каждой букве он отвел свое место.
где она должна находиться. И глядя на это, потом наборщик, видите, делал вот это. Вот еще работа в типографике. Это уже не то, что было в Тифлисе. Это совершенно по-другому. Казалось бы, случайно разбросанные тексты. Это Хаусмана Афорта и его же стихи. Если посмотреть внимательно, то расположение строк повторяют структуру рисунка. Повторяют структуру рисунка. Видите? Это невероятно совершенно. Вопрос, как это делалось? Это следующее издание, мы идем к концу, не еще чуть-чуть, с Максом Эрнстом. Это лучшее издание вообще 20 века считается. Это Максимилиана. И вот посмотрите типографика Зданевича. Кто знает французский язык, утверждает, что это легко читаемо. На мой взгляд, это прочитать невозможно. Нет, говорят, это легко читаемый текст. Легко читаемый текст. Видите, вот вопрос, как он это делал? В архиве лежат стопки миллиметровой бумаги, миллиметровой, знаете, да, вот обычная миллиметровка, в которой с помощью, вот одна из них, с помощью математических формул нарисовано каждой букве, куда ей лечь надо на странице, вот этой исследовательской, именно исследовательской работой определялось место. Это не разбросанные тексты, это глубочайшая, научная, серьезнейшая работа. Там на отдельных листах просто формулы, там какие-то теоремы, там, это понять еще надо, это надо еще понять, что он делал. То есть вот это, то, что мы с вами видим вот здесь, это не результат какой-то такой вот художественной игры. Это все детально просчитано. Так же, как в тканях, то же самое делалось. Все считалось. Все подведено серьезнейшая теория. Это делалось и здесь. Ну, не могу, находясь в Тбилиси, не сказать о совершенно поразительной работе, в которой переброшен мостик из 2014 года. В 2014 году Ильяс написал вторую свою статью, почему-то считается первая, на самом деле это уже вторая статья о Пиросмане. И почти уже в конце, это 1972 год, он перевел ее на французский язык и попросил Пикассо сделать портрет Пиросмане. Представляете, да? Там тоже некая история, один он заболел, потом пришел, в конце концов Пикассо все сделал, и вот разворот этой страницы, так она и называется, Пиросманишвили, где на французском языке та самая статья 2014 года, которая была здесь опубликована. И вот такой замечательный портрет через сколько лет со слов Ильи Зданевича, который постоянно о нем рассказывал, был сделан Пабло Пикассо. И он подписан Пабло Пикассо, видите, внизу. Это последняя подпись Пикассо в книге. Это сделано в декабре 1972 года, в апреле 1973 года он скончался. Это одна из последних работ. Вот, то есть это еще одно доказательство их дружбы, как говорится, до гроба, до последних дней. И последняя работа его, которая была таким, знаете, вот фейерверком, таким вот так сложилось, аккордом уже его всей издательской деятельности, это его работа с Жаном Миро, о которой он уговаривал 20 лет Миро сделать с ним эту работу. Первое письмо было написано в 1954 году, где Ильяс предложил ему сделать работу. Через 20 лет, слава богу, за год до смерти, но все-таки при жизни Зданевича это было сделано. Но вот эта фотография этого времени их, у меня такое ощущение такого уходящего человека. Видите, фотография в такой позе, он движется вот случайно, но через год его уже не стало, Ильязда. И вот это издание, тоже праздник. Это единственное
знаете, такой вот действительно салют, такой вот последний, цветное издание Зданевича. Это невероятной красоты издание, где 20, по-моему, 20 потрясающих разворотов цветных Миро сделаны, и вот такое однополосное. Это последняя работа. Это 74-й год. Ну и закончив свое выступление, я хочу вот этой очень трогательным листочком, который любезно Франсуа дал нам тоже в Москву. Он был у нас, он закрывал выставку. Это такое очень трогательное свидетельство отношений его и Елены, его супруги. Когда было 80 лет Ильязду, она ему сделала такой подарок. Она взяла лист пергамента. Лист пергамента, это пергамент, его любимый материал. Он единственный с ним, кто работал. И на нем своей рукой написала, видите, вверху Ильязд, а дальше она составила перечень всех его изданий. Название, город и год. А это, в принципе, каталог Резоне. Все издания, начиная с тифлисских. Видите, первый он Тифлис, первые издания. Причем нигде не ошиблась с годом. Поразительно. Сегодня искусствоведы ошибаются. Я встречаю издания, где это все наврано. Она нигде не ошиблась. Ну вот этим листочком мне бы хотелось и завершить рассказ об этом уникальном человеке. Спасибо.